сбившись відсоток сбываний после такой паузы у нас была есть возможность немножко проанализировать маршруты шахедов переоценить их и подготовиться на будущее на данный момент у них могло нас порядка 3-4 тысяч шахедов в запасе дневные атаки направлены на разведку да эти дроны передают информацию в режиме реального времени на удары на удары логистики балістика еще два года назад и россиян требовалось как минимум там 6-7 часов то сейчас к сожалению при необходимости это время может быть знизено Сниженного до 15-20 минут даже они ответят атаками по нашей энергетике. И что могут сделать жители? Это например иметь запас топлива для генераторов хотя бы на первые сутки, чтобы избежать возможно какого-то коллапса на заправках. Мы понимаем, что мы по всей Украине не имеем возможности ее сбивать эффективно. Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. З нами Сергій Безкреснов більш відомий як Флеш. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня всім бажаю здоров'я. Центральні регіони близько трьох тижнів жили у відносній тиші. Не було масованих атак. Хоча раніше вони були майже щодня. Зараз здається, що ми вже повертаємося до нічних атак. тебя пауза, она была корыстной для украинских ППО, и чьи сбывшется вицсоток сбываний после такой паузы? Пауза любая, безусловно, она приходит, идет нам на пользу, потому что банально наши ребята смогут иметь время для того, чтобы отдохнуть, а это очень, конечно, необходимо, потому что выдерживать вот такой нот стоп, который происходит каждую ночь, очень тяжело. Во-вторых, у нас было и есть возможность немножко проанализировать маршруты шахедов, переоценить их и подготовиться на будущее расставить заново наши мобильные огневые группы, для того, чтобы эффективно избивать. Поэтому любую паузу мы берем себе на пользу. Сколько РФ смогла накупить 4 дронов за этот час? Здесь статистика достаточно простая. Если мы анализируем все прошедшие атаки шахедов и БПЛА формата Гербер на нас, то в среднем это где-то было 123 единицы каждую ночь. Поэтому можно предположить, что весь этот период времени они накапливают свой потенциал, и на данный момент у них могло насобираться порядка 3-4 тисяч шахедов в запасі, которені использують економія скорі всього для масірованих атак э, в асені зімній період. Тобто такі масовані атаки вони повернуться вже десь э, коли о, осінь. будет такая глубокая. Да, я понимаю, что это делается специально умышленно. Они посмотрели, что эти массированные атаки эффективны. Ни один город в мире, я повторяюсь, не может выдержать, когда на него одновременно атакуют 100-200 ударных БПЛА со всех сторон. Это просто попытка массой усиленно прорвать нашу ППО. И, к сожалению, часть вот таких БПЛА, она, она долетает до целей и поражает цели. Сегодня в Киеве тревога тривала почти 4 часа. И, в целом, что это за такие ранкові атаки – це розвідка перед масованими ракетними ударами, чи це загальна зміна тактики і початок такого цілодобової атаки? Ну, в первую очередь, дневные атаки направлены на разведку. Мы фиксируем, что в этих атаках большую часть принимают участие не столько ударные шахеды, столько БПЛА формата Герберы, которые имеют на себе камеры. И они делают полеты дневные для того, чтобы рассмотреть наши объекты энергетики и объекты ППО. Я об этом вчера писал. То есть в последнее время мы фиксируем практически по всей прифронтовой зоне. Сумская область, Черниговская область, полеты разведывания БПЛА, которые, если раньше интересовались военными объектами, радиолокационные Станциями сейчас по маршрутам и по свидетельствам э, очевидцев из мобильных огневых групп их больше интересуют объекты инфраструктуры, например, э, в частности энергетики, да, то есть это это подстанция, это какие-то силовые линии электропередач, это э, газовые станции и так далее, то есть поэтому можно предположить, что наш враг в данный момент производит вот такую разведку и анализ э, нашей энергетической инфраструктуры с целью дальнейшего поражения ее. Чи передает цей дрон разведчик информацию в реальном времени и скільки їм часу потрібно після того, як вони проаналізували? наши позиции тут, чтобы подготовиться до новой атаки. Да, эти дроны передают информацию в режиме реального времени. Это происходит не через сеть мобильной связи Украины, ЛТЕ, там, модемы и так далее. Тут ни при чем. Тут совершенно другая история. У них на борту стоят модемы радиосвязи, которые напрямую с борта БПЛА передают видеокартинку туда, напрямую на Россию для записи и анализа этой видеокартинки. Поэтому все происходит немножко по другим технологиям, применяется радиосвязь. И вот эти вот герберы, они действительно ведуть відут діяльність з целі виявити наші об'єкти. Ми ми вже це там фіксували Ну не один раз і скільки їм часу знадобиться для того, щоб ці ну дані якось проаналізувати і потім завдати. <різь> Смотрите, дальше делается так. То есть данные попадают практически в реальном времени, отображаются в России или в реальном времени. И дальше, если это удар планируется шахедом, его надо запрограммировать и запустить. Соответственно, это, скорее всего, будет происходить в вечернее время традиционно. То есть порядка там, 12 часов и вполне с головы хватает для перепрограммирования шахедов для удара. Вот. Если это баллистическая ракета и крылатая ракета, то, естественно, крылатая ракета программируется тоже в приплановом запуске ближайшее Thank <laughs> время, когда у них планируется запуск. А баллистической ракете в данный момент времени необходимо, ну, фиксируем мы 15-20 минут э, момент нанесения удара баллистикой. Если раньше принятие решения на удары баллистикой, это был длительный процесс, он был в подчинении командующего высокого уровня, и на, удар, на удары логистики баллистики баллистика еще два года назад Искандерами россиян требовалось как минимум там 6-7 часов. То сейчас, к сожалению, при необходимости это время может быть снижено, снижено до 15-20 минут даже. У нас за Зараз з різних джерел все літо казали про тяжку осінь. Ось осінь вже наступила. Зараз багато хто говорить про відключення світла, нестачу газу. Яка зараз готовність української енергетичної системи до масованих атак? Ну, ви знаєте це питання глобально я не зовсім капітня на нього відповідати. Я можу тільки сказати, що. Подготовка электростанции к массированным ударам шахедов было приведено достаточно давно. Строители работы, то есть были укреплены трансформаторы, и это все проводилось не, ну, как бы не один год. Потому что мы ожидали эти массированные удары в прошлый год, но их не было. Поэтому я опять повторюсь, будут ли удары в этом году, никто не знает досконально. Мы видим, что россияне хотят это делать, мы видим, что они проводят разведку. Насколько это будет массировано, сказать не могут никто, ни я, ни другие предсказатели. Никто не знает, что у там у россиян в голове. То есть может быть ударов будет очень много, а может быть их будет очень, очень мало. Но я бы вот, например, обратился к нашим... Зрителям на всякий случай быть готовыми к этому. Мы говорим об использовании о зарядке, например, тех же самых пауэрбанков, аккумуляторов и так далее. И что могут сделать жители, это, например, иметь запас топлива для генераторов хотя бы на первые сутки, чтобы избежать возможного какого-то коллапса на заправках. Знаете, как это бывает, люди всегда на последний момент вот откладывают все, все вещи, которые необходимо сделать, хотя бы иметь вот этот резерв для того, чтобы обеспечить себя в первый день. То есть это, то, это единственное, что могут сделать Мірних жителів, то ви сказали, що минулого року вони готувалися, але все ж таки не завдали таких масованих атак. А, чи правильно я зрозуміла, що цього року порівняння з минулим роком зима буде тяжчою? Ну по всім оценкам да. по всім оценкам, да, тому що зараз сьогодні навіть і, і Путін виступав і Говорив, що вони будуть відповідати дуже сильно на наші атаки НПЗ. они ответят атаками по нашей энергетике. То есть, если ну, президент Российской Федерации это публично озвучивает, то, скорее всего, нам ничего хорошего ждать этой зимой не стоит. Поэтому ну, будем готовиться, что нам остается. То есть, мы подготовились, как могли, энергетику, защитили трансформаторы, наши, наша энергосистема готова. Коллеги из ПО, мобильной группы, все делают все, что может. То есть я поэтому уверен, что наши военные ну, выложатся на максимум, а дальше уже будет зависеть от ситуации, насколько она будет тяжелой, насколько Ті удари будуть масіровими, але я можу сказати, що ми їх уже фіксіруємо. Вот эти вот удары маленькими даже БПЛА пала формата молния по прифронтовим подстанцям. Ані вже проїздять на стоячу мин. К сожалению, так і от днями РФ розбили енергетичну та газову інфраструктуру аж у шести областях України. Скільки дронів їм потрібно запустити, щоб ефективно атакувати вже не 6, а там 10-15 областей, і який реальний відсоток цих цілей повинна збити наше ППО, щоб наша енергетика все ж таки не впала і не було ніякого колапсу? Вам так таке оцінку не дасть, да не возможна сказати, тому що ми розуміємо, що якщо, наприклад, буде запущено 500 дронів, із яких долетить 100 на одну підстанцію, то нічого не Да? Тобто, ну ніхто не розуміє, в какому. процентном соотношении какими силами они будут атаковать нашу энергетику то есть насколько будут эти цели выбраны и что они будут атаковать то есть по станции как и раньше то есть э, какие-то распределительные линии атомных электростанций, то есть э, газовые хранилища, какие-то магистральные элементы, то есть абсолютно непонятно, и какими силами они будут это делать. Одно дело налет шахедов, другое дело удар искандеров, например, баллистикой, когда в одну точку попадает несколько баллистики. Мы понимаем, что мы по всей Украине не имеем возможности ее сбивать эффективно, только там, где стоят иностранные комплексы для этого, поэтому, к сожалению, тратить, если они решатся тратить на такие объекты, то это будет проблематично. Мы тоже должны понимать, что у них ресурс не бесконечен баллистики, они не могут себе позволить атаковать каждую подстанцию этой баллистикой. Поэтому я предполагаю, что большая часть ударов выпадет именно на шахеды, на вот эту традиционную схему, когда они будут запускать по 500-700 БПЛА каждый день и будут выбирать себе групповые цели, цели для групповой атаки шахедами для того, чтобы максимально вот нанести нам урон. Заявив, що будуть нові діпстрайки Росії, наші сили та засоби вже підготовлені. Які цілі будуть таких діпстрайків? І а, якщо ми зараз ми це анонсуємо, навіщо ми це робимо? Ну ми робимо так як, як контрміру Да? Наприклад, ми питаємося протистояти Російській Федерації. перенося войну на их территорию, потому что, я вам скажу честно, вот эти атаки, они имеют не только урон материальный, а имеют достаточно большой урон психологический, потому что, когда война переносится на сторону противника, и все жители Российской Федерации понимают, что это такое быть под отстрелами, и себе войну, мнение и настрой Российской Федерации тоже немножко, немножко меняется. Плюс, конечно, максимальный урон мы приносим именно по НПЗ, потому что их достаточно просто уничтожать, ну просто в соизмерении, например, с какими-то подземными заводами. Да, это понятно. То есть НПЗ это открытый, открытый объект, инфраструктура, его атаковать можно. Или какие-то узлы, которые на поверхности находятся. Поэтому мы атакуем. Это наиболее болезненное, что можно сделать для россиян в данный момент. Вот единственное, что, что к сожалению, вот эти у вот страйки они так же, как шахеды, не могут на себе нести большую боевую часть. Да, мы говорим про 30-50 килограмм взрывчатки. Баллистическая ракета, конечно, несет там 500-700 килограмм, 800 и может наносить более ощутимый урон для каких-то объектов, которые укрыты или находятся под землей. Дипстрайки это больше такой, знаете, поверхностный урон, поверхностное уничтожение, атака того, что находится сверху и более подвержена ударам. А ще в мене є питання з приводу того, що РФ вдарила ракетами по місту Прип'ять, про це повідомляли моніторингові канали. Чи відомо щось про ці удари? що це взагалі за провокація? Ну, дійсно проходила інформація про те, що були нанесені удари по місту Прип'ять, тобто аналізувати, наскільки є тут радіоактивності чи немає тут радіоактивності, але поки нічого не було. Можливо, це були атаки непосредственно по місті по Енергетика, тому що теж відноситься кентиргоспіту. это люди, которые служат станцией, обслуживают атомную станцию, обслуживают все системы вокруг нее, в том числе. Возможно, это какая-то попытка вот, испугать технический персонал, который должен находиться рядом, для, рядышком с электростанциями для их обслуживания. То есть, ну, другого объяснения я найти на самом деле не могу, сложно представить. Пан Сергей, последнее запитание, такая она узагальнюючи будет. Uh, мы говорили с вами про измену тактику. А, uh, что нам ожидать от, в ближайший месяц? Если мы говорим про атаки россиян по нашей инфраструктуре, то на самом деле ничего нового нам не стоит ожидать. Все будет продолжаться точно так же. У россиян появится и появляется уже сегмент шахедов, которые управляются в режиме онлайн. То есть это, скажем так, такой большой ланцет, который сможет атаковать объекты даже в движении на прифронтовой зоне. То есть это для нас будет частичная да, проблема, действительно. Они как раз сейчас будут находить объекты инфраструктуры и атаковать. Будут атаковать малые БПЛА, формат молнии наши приграничные, прифронтовые зоны. Будут атаковать шахеды, и тактика применения шахедов не изменится. Она уже отработана ими, это максимально большое количество запуск шахедов, это концентрация вокруг какого-то города или объекта, и потом провал наши воздушные, противовоздушные силы массированным ударом. То есть я думаю, что так будет и продолжаться, и по очереди будут выбираться города для этих атак, то есть начиная от Киева и так далее. Плюс, конечно, ставка и перенос на объекты энергетики. И сейчас э, нужно ожидать больше таких э, дневных тревог? Да, дневные тревоги не исключение, потому что, во-первых, это разведка, во-вторых, дневная тревога, мы должны это понимать, имеет еще очень большую психологическую роль на наше население, то есть это тот самый террор, о котором мы говорим в том числе, то есть дети пошли в школу, то есть и вот эти тревоги, это бесконечно сбивает весь учебный процесс в школах, в институтах и так далее, и так далее, то есть встает метро в больших крупных городах, это, конечно, вызывает большие организационные проблемы для нашего населения, поэтому я считаю, что кроме разведывательных действий это еще имеет факту такого террора когда из-за одного ударного там попала или разведывателя который залетает например над городом парализуется большая часть Процесів, бізнес, процесів і організаційних процесів. і вночі е, також да потрібно очікувати повернення таких масованих атак, як були раніше до цієї паузи. Да, ну, безумовно, в кімнаті достатньо складніше працювати проти шахедів, тому, звісно, вони будуть намагатися більшу частину атакувати в вірі нас. Пане Сергію, дуже дякую вам за відповіді і за вашу працю.